Чем занимается МВД сегодня? Войной, террористическими атаками, безопасностью на улицах. То, что нам поставило перед нами время. Но я хочу сегодня говорить не про войну, потому что война пройдет, и мы выйдем с достоинством из этого испытания. И она пройдет тем быстрее, чем быстрее мы будем в частности и в МВД решать главную задачу. Главное то, чего ждут люди от Министерства внутренних дел, чего ждут люди от той же милиции. Нормальной системы отношений между обычным простым человеком, той же милицией, тем же МРЭО, тем же ГАИ. И вот тут у нас проблема. У нас милиция заточена была не под сервис, не под человека. Милиция занималась немного другим. Это был репрессивный аппарат, и это был аппарат крышевания различных коррупционных схем. Поэтому в тяжелое время перемен, в переходный период между тем и новым, мы имеем ситуацию, когда мы латаем прежнюю систему, когда мы ставим заплатки, догоняем каких-то негодяев, пытаемся что-то поменять на скорую руку. Но это не работает. Не получается через эти прогнившая система дает постоянно трещины. Как ты ее не удерживаешь? И вылазят негодяи, хамы на улицах, коррупционеры. Поэтому решать эту проблему нужно не так. Правительство приняло решение. Мы заявляем и заявили уже о коренной реформе Министерства внутренних дел. Не латать, а создать новую систему при которой главный тезис – не крышевать и репрессировать, а служить и защищать. Правительство приняло стратегию действия. Мы понимаем, как действовать пошагово. Парламент начал принимать соответствующие законопроекты, которые правительство передало. Первые законопроекты связаны с ликвидацией целой серии милицейских подразделений, которые занимались и крышеванием, и репрессиями носили избыточные функции. На сегодняшний день ликвидированы АБОП, на сегодняшний день ликвидирована транспортная милиция, ветеринарная милиция, целый ряд других служб. Мы говорим о том, что милиция сокращена на 20 тысяч, и в течение этого года будет еще сокращаться на 20. Мы переходим из количества в качество и говорим о том, что настоящий служитель закона должен быть хорошо мотивирован, хорошо зарабатывать уйти от поборов, быть новым человеком, человеком, которого вы сможете доверять. И здесь это не слова и не прожекты. И я буду сейчас дальше говорить только о конкретных действиях, о конкретных шагах, которые уже сделаны. В рамках реформы и создания национальной полиции, проект закона, который готов и будет внесен в парламент со стороны правительства в течение ближайших двух-трех недель. Мы говорим о первых шагах. Изменяющих ситуацию на улицу, там, где люди больше всего соприкасаются с милицией: ГАИ, МРЭО, регистрационные службы. Мы приняли решение о ликвидации служб ГАИ в том виде, в каком они существуют. Началась реформа с города Киева. Создается патрульная полиция Киева, которая поглотит функции старого изжившего себя инструмента ГАИ и патрульных служб. В январе месяце мы начали эту процедуру. У нас получилось 33 тысячи заявок. Украинцы верят в эту службу. 33 тысячи заявок. Из них 70% людей с высшим образованием. Эти люди сейчас прошли 4 степени отбора, тестов. И 16 числа стартует интенсивнейший курс подготовки и обучения. Летом Киев увидит новую патрульную службу, новую патрульную полицию. В апреле месяце начнется та же процедура в Одессе. Летом та же процедура начнется в Харькове, Днепропетровске. И Львове. И Львове. Еще раз говорю, это не прожекты, это конкретные шаги. Потому что под, под прожекты Запад денег не дает. Завтра по поручению правительства я публично подпишу от имени правительства Украины с правительством Соединенных Штатов. Договор о инвестировании в наши реформы со стороны правительства Соединенных Штатов. 26,9 миллиона долларов. Мы говорим о реформе МВД, мы говорим о реформе в области антикоррупционной деятельности. На антикоррупционное бюро около 10 миллионов, остальная сумма на, пойдет на, в основном проекты патрульной полиции и реформы МВД. Это конкретная оценка международных экспертов, международных правительств того, как мы идем. В ближайшее время вы увидите еще целый ряд реформ, которые уже подготовлены и соответствующие решения приняты. Будет изменена система сервисов со стороны МВД. Существует такой ненавязчивый сервис, как МРЭО, где каждый из вас наверняка хотя бы раз в жизни подвергался этому издевательству, когда приходилось оформлять соответствующие документы, получать справки и далее по тексту. К лету мы получим новую систему сервиса МВД, объединенную, объединенную где мы сможем в одном месте по европейским стандартам, по цивилизованным правилам, с минимальным давлением на гражданские права человека, получать оформление всех вещей, связанных с автомобилями, начиная от прав технических паспортов и далее по тексту, заканчивая всевозможными справками, которые выдает милиция, разрешение на оружие и далее по тексту. Это еще один инструмент. В течение этого месяца начнется специальная программа по переаттестации и новому позиционированию новых полицейских участковых. Таким образом, мы предполагаем, что до конца года в рамках той программы, которая утверждена правительством, в рамках того финансирования, которое, спасибо МИНФИНУ, мы получили на эту реформу, мы сможем получить в крупнейших городах страны новую патрульную полицию. По всей стране будет новый институт участковых полицейских. По всей стране будет действовать новый закон о национальной полиции. Изменится система функционирования. МРЭВа и всего остального. И самое главное, изменится философия. И я тут очень рассчитываю на поддержку страны. Ни один полицейский, ни один служащий ничего не сделает, если не будет иметь поддержку общества. Нам будет трудно первые месяцы, у нас будет переходный период, у нас слишком много новых людей придет в новую украинскую полицию, старая система будет сопротивляться, и мне здесь нужна поддержка всего общества, каждого из вас. И я прошу вас об этой поддержке. Потому что у нас сейчас очень трудное время. Нам очень непросто. Но так будет не всегда. Мы сегодня терпим и кое-что делаем для того, чтобы ситуация изменилась. Так и будет.